Привет, друзья, привет, подписчики, привет, враги, которые меня наверняка тоже сейчас смотрят. Ну, а также привет всем тем, кто случайно напоролся на это видео. Меня зовут Олег Кашинцев, если вы забыли или если вы не знали. Я бывший сотрудник полиции, бывший оперативник, майор полиции в отставке, ныне диссидент, ну и, разумеется, враг государства путинского, как же без этого. Сегодня я хотел бы кратко рассказать, то есть коснуться темы так называемых президентских выборов, которые должны пройти в марте следующего года. Я уже ранее касался этой темы кратко, обозначал свою позицию. Но сегодня я бы хотел рассказать о так называемой стратегии, что ли, которую, на мой взгляд, следует, значит, придерживаться. Это будет краткий видеоролик, так что не будем тянуть, поехали. В последнее время звучит очень много голосов на тему выборов. Многие предлагают свои стратегии, то есть это и оппозиция, которая находится в изгнании, и не только в изгнании, и та часть оппозиции, которая осталась в России. Но также об этом говорят и сторонние наблюдатели, в том числе и мировое сообщество. Идет разговор о том, какую стратегию следует избрать. Ну, моя позиция, как я уже сказал, она не изменилась. Я продолжаю считать, что называть это все выборами в стране, в государстве, которое ведет преступную захватническую войну, которая стала, по сути, фашистским, террористическим государством. Так вот, называть это все выборами абсолютно нельзя. Я по-прежнему считаю, что участвовать в этой процедуре, то есть путем голосования какого-то, да, и не имеет никакого смысла. То есть я уже предполагаю, да и вы тоже, наверное, знаете, какой нам всем покажет результат в марте месяце. Я уже приводил пример, когда рассказывал о выборах в одном из прошлых видеороликов и говорил о том, что, например, представьте себе гитлеровскую Германию времен где-нибудь 1940-41 года. Так вот, и представьте себе, что там чисто гипотетически, например, проходили бы тогда в то время выборы. Так вот, как бы это все смотрелось со стороны мирового сообщества, когда граждане и, например, антигитлеровское сопротивление какое-то всерьез обсуждало бы тему выборов канцлера, например, в гитлеровской нацистской Германии в те времена. Так вот, то же самое происходит примерно сейчас и в России. Государство стало фашистским, террористическим, ведет захватническую войну. И всерьез обсуждать тему выборов ну, просто это, на мой взгляд, не совсем правильно. Но я считаю, что этой власти, этому государству, этому режиму, да, необходимо причинять как можно больше ущерба любыми способами. Путем голосования, на мой взгляд, сейчас больно сделать режиму абсолютно практически невозможно. Это трехдневное голосование, это система электронного голосования, которая полностью исключает какое-либо влияние через голосование, через проставление галочки в бюллетенях. То есть кнопка, на которую вы жмете на участке для голосования, она никак не связана с экраном, где отображаются результаты. Я уже тоже об этом говорил. Для себя я по-прежнему не считаю нужным участвовать в этой процедуре, но я не называю это бойкотом. Да, это, с одной стороны, можно назвать бойкотом, но я все-таки предлагаю какое-то определенное действие. Смотрите, какая ситуация. Все обсуждают, какую стратегию выбрать, и как вести себя на этих будущих выборах. Да? Но все те, кто говорит об этих стратегиях, о тактике, назовите это как угодно, все мы просто не замечаем огромного, большого, толстого слона, который затаился на этой кухне под названием выборы. А слон заключается в том, что господин Путин, который является военным преступником, который в настоящее время разыскивается Международным уголовным судом за совершение военных преступлений, он получил возможность принимать участие в этих будущих выборах путем незаконного изменения Конституции в 2020 году. То есть его участие в этих выборах, если он там будет участвовать, вряд ли кто-то в этом сомневается, лично я в этом не сомневаюсь, да и вы, наверное, тоже не сомневаетесь в том, что это чучело будет принимать участие в выборах. Так вот, его участие абсолютно незаконно, то есть оно юридически незаконно. Следовательно, если его кандидатура будет находиться в бюллетенях для голосования, то эти выборы автоматически будут считаться незаконными.
И, соответственно, тот результат, который нам предъявят, а все мы примерно понимаем, какой результат нам предъявит, да, какой процент должен получить на этих выборах Путин. Так вот, соответственно, этот результат будет также незаконен. Стратегия, на мой взгляд, заключается в том, что необходимо, можно сказать, уже начинать в ближайшее время, то есть, наверное, когда этот человек, то есть Путин, объявит о своем участии, необходимо начинать убеждать людей путем, распространения информации через независимые СМИ, расклеивания, например, листовок внутри страны. Так вот, убеждать людей, граждан России, всех, кто находится в России, кто уехал из России, а также все мировое сообщество в том, что эти выборы, если в них будет принимать участие Путин, они незаконные. Путин в случае, если он победит на этих выборах, а сомневаться в этом не приходится, он будет являться незаконным, нелегитимным президентом. Необходимо требовать его исключения из списков кандидатов на эти выборы. В случае, если эти требования не будут выполнены, соответственно, далее уже требовать отмены результатов выборов и требовать проведения новых честных выборов. И, соответственно, в связи с этим можно предпринимать какие-то определенные уже активные действия. Тот срок, который сейчас дослуживает, называйте это как хотите, господин Путин, по тем законам, которые действовали до изменения Конституции, этот срок является для него абсолютно последним. Все. То есть в 2024 году, когда истечет этот самый срок, он превратится, то есть он, это Путин, превратится в тыкву. А тыква, как вы понимаете, не может быть ни президентом, ни верховным главнокомандующим. Все. То есть он перестанет быть законным, легитимным президентом, он перестанет быть законным верховным главнокомандующим. А это я говорю вам, господа силовики, которые меня тоже сейчас смотрят. Соответственно, все его приказы, в том числе и касаемо военных действий, да, которые, он будет издавать, они будут являться незаконными, и, соответственно, исполнять его приказы нельзя. И поэтому я считаю, что было бы правильно направить максимальное количество усилий на то, чтобы убедить в этом как можно больше людей, как можно больше граждан России, а также все мировое сообщество. В принципе, данная стратегия, она никак не конфликтует с другой стратегией, о которой говорили политики оппозиционные некоторые и, общественные деятели. Стратегия, согласно которой необходимо выдвинуть какого-то единого кандидата от оппозиции, попытаться его зарегистрировать. В случае, если его не зарегистрируют, тогда уже предпринимать какие-то активные действия. В принципе, и эта стратегия, они могут работать одновременно, вместе. И, в принципе, с общими усилиями можно попробовать как-то сдвинуть этот тяжелый камень. Это все, что я хотел сегодня рассказать. Спасибо, что досмотрели этот видеоролик до конца. Ну и, как всегда, ставьте лайки, делитесь этим видео и подписывайтесь на этот канал. Здесь вас никто не обманет. И не пропускайте новых видеороликов. Всем пока.